Обернись, сказала птица. Различаю эту речь. Там надмирные ресницы. Око, что должны беречь, ибо нас оно в округе, согревая не огнем, а бессмертием вечной вьюги, помещает в сон времен. Мы, как мумию, порою, только птица, воскресив, озарит меня игрою, как словарь ее красив, и глаголы, и наречия, имена, и что-то вне, интонация для встречных, для беспечных на стерне.